Дорогие наши жители вас святым святым Дорогие женщины, поздравляю вас с праздником весны, желаю любви, достатка, желаю мира прежде всего, но ну, желаю, чтобы ваше умение любить и быть счастливым передалось нам мужчинам. Дорогие девушки и женщины, любимые наши создания, хочется пожелать вам а, в этот знаменательный день а, 8 марта цветов, улыбок, радости и любви. Дорогие наши женщины, любимые наши женщины, разрешите от имени себя поздравить вас с весенним праздником, пожелать вам добра, любви тепла, ну и, конечно же, женского вам счастья. Дорогие девушки, женщины, в преддверии праздника весны хочется пожелать вам прежде всего любви, весны в душе, здоровья, долголетия, умения думать и мечтать, быть вдохновенной без причины, уметь любить, уметь летать на радость любящим мужчинам. Или грустить, или улыбаться, такой непостоянной быть, такой опорой указаться, Оберегає же вас судьба, лжи, предательства, обмана. будь завжди. Дай жизни полу, без Шановні жінки, в цей ваш законний день, хочеться привітати вас з святом 8 березня, побажати вам щастя, здоров'я, довголіття, ну і найголовніше здоров'я. Як писав Александр Семенович Пушків, в глубині Сибирський Круг, храните горде терпіть, не пропадет вас кормний труд и дум високої стрельбы. Ще раз вас, шановні жінки, зі святом. Ми вас любимо. Дорогі наші дівчата і жінки, вітаю вас зі святом весни. Бажаю вам всього найкращого, жіночого щастя, кохати і бути коханими. З 8 березня вас. Любі наші жінки, залишайтесь такими щарівними, прекрасними, гарними, талановитими і найкращими.